Как умру, похороните на Украине милой, посреди широкой степи выройте могилу, чтоб лежать мне на кургане, над рекой могучей, чтобы слышать, как бушует старый Днепр под кручей. И когда с полей Украины кровь врагов постылых понесет он, вот тогда я встану из могилы. Подымусь я и достигну Божьего порога, помолюся, а покуда я не знаю Бога. Схороните и вставайте, цепи разорвите, злую вражескую кровью волю окропите. И меня, семье великой, семье вольной, новой, не забудьте, помяните добрым, тихим словом.